Не бросай огонь, Прометей. Слова Моэр. Злодеяние создают злодея, а злодей рождает злодеяние. Нет начала у сего кольца, нет у круга этого конца. Злодеяние создают злодея, а злодей рождает злодеяние. Нет на небе, нет и на земле сил бороться с этой бедою. Здесь бессильна всякая волжба, жалкие проклятия и мольба. Злодеяние создают злодея, а злодей рождает злодеяние. Но настанет время, будет день, справедливость обретет опору. Некто в мир для небывалой муки, во имя подвига пришедший, то кольцо сломает, разорвет. Круг проклятия сильными руками. Ведь не вечны лютые злодеи, и не вечны в мире злодеяний, вечны только слезы, только пламя, лист зеленый, в небе облак белый. Ведь не вечны лютые злодеи, и не вечны в мире злодеяния. Вечны только слезы, только пламя, лист зеленый, в небе облак белый. Оказывается, я еще живу. Вижу льдисто-синее застывшее небо, медное солнце, примерзшее к этой синеве. Кто-то швыряет камни в его помятый диск, и солнце вздрагивает. Видать, и ему уже недолго осталось, скоро отвалится. Я еще жив. Слышу, где-то рядом с легким клокотанием бьет родничок. По телу проходит дрожь. Чудно. Родник-то не из земли, а из моей груди выбегает. Понемногу прихожу в себя. Теперь уже слышу ясно. Из груди слева вперемешку с кровью выпархивает дыхание. Ни боли, ни мучений. Будто и не я это, а кто-то другой. А кто я? Не ангел ли, что крылья спалил, дерзнув до солнца долететь? А может быть, вероотступник я, что оскорбил престольную святыню? Во благо людям кровь людскую лил я. А может быть, совсем наоборот? Нет, приговор царицы мне не страшен. Грядущих дней мне страшен приговор. О Господи! А вдруг ошибкой было, содеянное мною, и повинен в злодействии я, и нет мне оправдания? О Господи! А вдруг ошибкой было, содеянное мною, и повинен в злодействии я, и нет мне оправдания? О Господи! А вдруг ошибкой было, содеянное мною, и повинен в злодействии я?
Здравствуйте, с вами Ирида Аминова, Олимп ТВ. Мы приветствуем вас, Золотого дворца Олимпа. Сегодня все здесь собрались для большого торжества. Как известно, после победы над титанами и низвержения своего отца Кронов Тартар, Зевс объявляет себя царем богов и людей. По этому случаю готовится большое пиршество, которое продлится 100 лет. Собираются молодые боги, которые храбро дрались с титанами. В пиршестве также участвуют девы веселья, хариты. Наконец настало время, напоминают нам. Самый главный бог Зевс направляется в сторону Золотого дворца. Теперь вы сами сможете стать свидетелями дальнейших событий, а мы с вами еще свяжемся. Дорогие друзья, начинается торжественная церемония возведения в должность Бога всех людей и богов. Прислужники Зевса, власть и сила выносят божественное пламя, флаг Олимпа, штандарт богов и людей. У кого власть, у того сила. Зевс, Кронович, Кунакбаев. Титанов сон разнес я в пух и прах, и старца Крону сбросил в темный Тартар. Отныне я, единственный великий, царь всех богов и всех людей, и всей чащобной дичи, всех зверей и рыб, и птиц небесных. Поздравляем Кунакбаева Зевса Кроновича с назначением навечно в должность Бога всех людей и богов. Олимп – священная наша гора. Олимп – могучая наша страна. Титанов разнесли мы в пух и прах, и Крону сбросили в темный Тартар. И гордо реет стяг, и солнце луч. Народ великий и могуч. Славься, Олимп наш, славься, слава богам и огню. Главный бог Зевс, слава тебе. Славься, Олимп наш, слава тебе.
Уважаемый Бог людей и богов, разрешите чествовать героев, проявивших особые заслуги в войне с титанами. Разрешаю. За совершение героических подвигов в войне с титанами почетного звания Героя Олимпа удостоен Гермес Зевсович Кабиров. За совершение героических подвигов в войне с титанами почетного звания Героя Олимпа удостоен Гефест Хазрат Куланбаев. А кто я впрямь? Не ангел ли, что крылья спалил, дерзнув до солнца долететь? А может быть, вероотступник я, что оскорбил престольную святыню? Во благо людям кровь людскую лил я. А может быть, совсем наоборот? Нет, приговор царицы мне не страшен, грядущих дней мне страшен приговор. О Господи! А вдруг ошибкой было, содеянное мною, и повинен в злодействе я, и нет мне оправдания? О Господи! А вдруг ошибкой было, содеянное мною, и повинен я в злодействе я, и нет мне оправдания? О Господи! За совершение героических подвигов в войне с титанами почетного звания народный артист Олимпа удостоен Баймурзин Мусагет Дионисович. За совершение героических подвигов в войне с титанами, за то, что добровольно перешел на сторону богов и воевал против своих сородичей титанов, почетного звания Героя Олимпа удостоен Валитов Прометей Иопедович. За совершение героических подвигов в войне с титанами, за то, что добровольно перешел на сторону богов и воевал против своих сородичей титанов, почетного звания Героя Олимпа удостоен Валитов Прометей Иопедович. Валитов Прометей Иопедович. Но чем поглощено твое внимание? Гляжу, как реки звездные текут. Спокойно ли текут они? Зловеще, тревожно блещут. Смуте быть, о Зевс. Всегда беду мне предвещают звезды. О, эти звезды! Как я их проучу? Когда-нибудь. Жаль, не доходят руки. Может быть, мы сами, затевая наши тяжбы неместных воинств, битвы нарушаем. Оставим звезды, не до них покуда. На этом церемония награждения объявляется закрытой. Я власть обрел, но потерял свободу. Отныне эта воля не моя, но божества Верховного суровость совершать над вами будет суд жестокий. Коль буду я безжалостным, поймите, не обессудьте, милости не ждите, когда пойдете мне наперекор. Сей день велик, мучителен, трагичен он для меня. Неведомо покуда я потерял сейчас или приобрел. Я проиграл или выиграл хоть что-то. И неизвестно. Но да будет так. Все кончено, и к дьяволу сомнение. Пусть ими демон тешится в аду. Советчик Бога, только ясный разум. Так выше чаши поднимите, дружно,
спите? За нового царя, за Зевса. Прометей, а почему ты даже не пригубил? Пью полной чашей горькое вино. И мнится, что теряю душу друга. Прощай, мой брат, между нами отчуждение. Ложится, как пространство ледяное. Прощай, но горько, тяжко расставаться, и слезы горя льются в кубок мой. Прощай, мой Зевс. Лишился друга, приобрел царя. Да только что он царь тебе, дубина. Но как легко уходишь ты от дружбы. Почти не пил, а захмелел. Но почему, Гермес? Фиалы пусты. Я сейчас налью. За Зевса. Так что ты хочешь? Что не по душе? Мне все не по душе. Все, что творим и как живем, Гефест, о том, что прежде целое столетие вели войну, и с неба не дожди текли, а реки крови. Что ж потом? Мы на столетие завели застолье, воюем или пьянствуем. Когда же хоть что-нибудь построим, обновим? Что с тобой, Прометей? Ты еще не вырос, дитё. Возможно, ты навсегда останешься в детстве. Все твое счастье и несчастье в этом. Умерь свою гордыню и никогда не давай волю ярости.
А ты все так же горестен и смутен. Твой взгляд всегда на землю устремлен. Чего ж тебе на небе не хватает? Чего еще? Наскучило веселье? Уже не сладкие пища и вино? Здесь женской ласки мало? Или славы? Мне все не по душе. Все, что творим и как живем. О том, что прежде целое столетие вели войну, и ни с неба, ни дожди текли, а реки крови. Что ж потом? Мы на столетие завели застолье. Когда же хоть что-нибудь построим, обновим? Воюем или пьянствуем? Когда же хоть что-нибудь построим, обновим? Хвала, хвала богине Златовласой. О, золотая Афродита, знай, что нет во всей вселенной совершенней создания. А вселенную я знаю, я пред тобой убогий и калека. Пустое мелешь. Афродита, ведь я урод, и кудри уж не те, потерян волос. Потерян волос? Где этот волос? Девушка земная, лаская, как цветок оборвала. Да стоит ли хотя бы волоска та, что его похитила? О, Афродита, когда бы только сам я был достоин, хоть волоска единого ее. Что ж, Прометей, меня ты отвергаешь, я не тебя отвергнула, Афродита прекрасная, а от тебя отверг лишь самого себя. О, Афродита, тебя прошу, ты женщине моей не мсти по злобе, молю тебя. Стыдись просить меня. Моя ли рука поднимется для мести? Я разве не защитница любви? Умерь свою гордыню и никогда не давай волю ярости.
Не заблудился ли я на свете этом? Ища дорогу к самому себе. И где он, судя по дорожным метам? Опасный поворот в моей судьбе. Не потому ль в пути на перепутье? Так часто останавливаюсь я. С трудом своей я пробиваюсь сути, по тягостным законам бытия. Не заблудился ли я на свете этом? Не заблудился ли я на свете этом? Не заблудился ли я на свете этом? Добрый вечер. Вас приветствует Алим ТВ, Ирида Аминова. Зевс победил войну над титанами и низвергг своего отца Крона в Тартар. Предлагаем обзор деятельности Зевса во время его правления. Нужно подчеркнуть, что вся его деятельность была очень важной. По официальным данным, в сравнении с прошлым веком существенно много изменений. По статистике, совершенные благие дела увеличились на 47%. Вот, минуло еще одно столетие, а ты все так же горестен и смутен. Твой взгляд всегда на землю устремлен. Чего ж тебе на небе не хватает? Чего еще? Наскучило веселье? Уже не сладкий пища и вино? Здесь женской ласки мало или славы? Или ты уже не дорожишь свободой, или стал несносен Прометею Зевс? Когда мы все здесь пировали дружно, все 40 небожителей бессмертных, не ты ль один стоял живым укором? Чего ж тебе на небе не хватает? Мне все не по душе. Все, что творим и как живем, Зевс. Но о каких ты говоришь свершениях? О том, что прежде целое столетие вели войну, и с неба не дожди текли, а реки крови. Что ж потом, мы на столетие завели застолье, воюем или пьянствуем. Когда же хоть что-нибудь построим, обновим? Когда же хоть что-нибудь построим, обновим? Мир больше не нуждается в поправках. Законченным его создали мы. Создали, но ведь сразу и забыли. Взгляни туда, какой там черный день. На черной почве копошатся люди, те люди, у которых нет весны. Скажи, за что ты их лишил огня и отнял свет и веру и надежду? Так им и надо. Разве не известно, как оскорблен я жертвоприношением? На мой алтарь подсунули не мясо, негодные объедки и маслы. О, эти люди страшно возгордились, пусть кару злую понесут сполна. Но сколько можно? До скончания мира. Как с ними ты жесток. О, люди,
Ты небожитель. Нам не пристало горевать бесплодно. И что тебе за дело до людей? Так ты забыл, о Зевс, давным-давно создал я этих маленьких людей. Я взял в ладони свежей белой глины, слезами замесил ее, потом людей фигурки вылепил. Они не слезы ли мои? Но если так, их высушить пора. Я выжгу их, сотру. Людская гордость во мраке безотрадная задохнется. Без гордости и человек ничто. А так, подобие нечисти ползучей. О Зевс, где милосердие твое? Пока что им 1 тысячелетие, и человек еще совсем дитя. Его вина, провинности младенца. Ты царь. К рабам будь милостив. Красавцы и жалкие уроды, все они же твои дети. Надо уничтожить уродов. Где же совесть, стыд и вера? А вера, стыд и совесть – это я. Ты высший Бог, но божество есть выше. Есть совесть Бога. Будь беспощаден, и целый мир покроется уродством, ничтожной лжи и лестью и обманом. Умерь свою гордыню, Прометей. Довольно. Не учи меня отныне, кого карать и миловать кого. А встанешь поперек моей дороги, пойдешь моим словам наперекор, пеняй лишь на себя. Хоть я сегодня надменных слов твоих прощаю дерзость, но не прощу таких же дерзких дел. Навек простую истину запомни. Лишь только у того, кто сам на воле, свободно слово, подлинно свободно. Оно опасно. Спасибо за науку. Мне вовеки ее теперь не позабыть. Похвально. Владыка. Владыка. После будет поздно. Ну что стряслось? У тебя всегда тревоги, страхи, кровотолки. Готов из мухи сделать ты слона. Когда не прибавляю, ты не веришь. Но ведь и вправду весть моя ужасна. Но ведь и вправду весть моя ужасна. В чреве Геи зародилось пламя. Теперь огнем беременна земля. Однажды ты изрек такое слово: властью того, кому огонь подвластен, страшился прорицаний. Верно, ты в траве увидел светлячка ночного, червяк, зовут его, огонь мышиный, так светится в потемках. Царь небес, ты дурнем не считай меня, в утробе земли сырой, пожар, взбухла искра. Где видел ты ее? Пока не видно, но сердцем чую.
хоть и не знаю где, а только зреет, бродит это пламя. Так что же? Знай, подземный твой огонь мне светлячка ночного не страшней, и для тревог причины я не вижу. А я тебе сказал, и все забыл. Из плеч долой. Божественное пламя, вселенной озаряющее душу, лишь в очаге моем. И это пламя храните вы бессменно, неусыпно, чтоб искра ни одна не отлетела. Его храните, а земной огонь... И все ж, Гермес, всех светлячков на свете ты высмотри скорей и раздави. В мире тот всевластен, кому огонь божественный покорен. Итак, земной огонь. Коль он с небесным не соединится, так вечно и останется бесплодным. Земной огонь. Земной огонь. Откуда прилипли к языку слова такие? Земной огонь. О, Зевс, ты сам того не сознавая, своей выносишь мощь и приговор. О, знал бы ты, какой непоправимый, ты сделал шаг, напомнив об огне. Так значит, это для тебя опасно, слияние двух огней. Когда небесность сойдет к земному, небо проиграет и выиграет юная земля, а в чьих руках огонь, тому волшебный, ключ к тайнам всех ремесел и художеств. Уже распался мир, летят обломки, и лишь огонь божественный способен, все вновь соединяя воедино, мир новый и невиданный создать. Два пламени соединить. Быть может, в этом все мое предназначение. Избрание неба и земное дел. Не избежать того, что будет. Смело. Пусть я пойду опасным бездорожьем. И боязно, но истина гласит: великие дела всегда опасны. Решился я. Любовь моя земная, Агази, меня благослови.
Агазия, любимая, лишь ныне мне внятно чисел тайное звучание, значение и величие цифры 2. Слиянием одного с другим рожденные, разрозненные звенья, миллионы, ничто и ноль пред этими двумя. Тысячелетий я не улыбался, но хочется сегодня, как младенцу, смеяться и беспечно, и счастливо, безумствовать и обо всем забыть. Себя сейчас я обретаю дважды, в избранстве и в твоей любви. С души плененной я стряхнул оковы и возвратился к самому себе. Агазия. Держу тебя в объятиях, но все-таки и в этот миг тоскую лишь по тебе. Пусть в этот миг заветный ловлю твой взгляд и сердцем слышу сердце, и все же по тебе вдвойне тоскую. Агазия. Но ты молчишь. Спугнуть боюсь я счастья. Страшусь пустое слово обронить. Восходит солнце, и луна тускнеет. Ты говоришь, я слушаю в истоме. Со дня творения связан я с тобою. Была комочком глины ты вначале. Я был смущен, потом века спустя в той глине жизнь проснулась. Шли века, в тебя душа вселилась, и все больше тебя любил я. Что ж, в этот миг тоскую по тебе в твоих объятиях, или мало мне мгновения любви. Что станет со мной, когда иссякнет разом жизнь твоя? Вся пролетит, как день. Но он в начале... В начале, значит, кончится. Ну что ж, чему начало есть, всегда кончено. Нет, разорву я времени узлы, и жизнь твою другую стези измерю. Агазия, как страшен смертных жребий, узнай, я превращу тебя в богиню и в небеса к бессмертию унесу. Нет, не надо. Я боюсь. Чего боишься? Бессмертие? Не погуби, помилуй, если любишь. Помиловать тебя не понимаю. Но ты ведь Бог, и смертных не поймешь. Здесь, на земле, все те, кого люблю, здесь люди, люди. Как же я их покину? Уйду одна в бессмертие? Скажи. Но любят ли они тебя, как я? Не любят и не верят, сторонятся и обижают без конца. И все же, я знаю, жить не могут без меня. Не понимаю. Ты всего лишь Бог, и не поймешь. Уму непостижимо. Нет, мне безумие смертных не понять, ведь их из глины вылепил когда-то. Я позабыл о них, сам виноват. Но что с людьми, и отчего так злобно тебя они клянут и ненавидят? Как только родилась я, в колыбель, откуда-то одна упала искра. И люди это называли порчей. И, осветив младенца, улетела. С младенчества я стала им чужой. Моя невеста,
Знай, что эта искра была слезой любви и восхищения. Моя слеза упала в колыбель. Она не улетела, поселилась в твоем влюбленном сердце. Сколько боли доставила тебе печаль моя. Прости меня, Агазия, молю и заклинаю перед всей вселенной. Ты не горюй. И у моей груди забудь свои сомнения и тревоги. Забудь со мною обо всей вселенной. Забудь о миновавшем и грядущем. И обними, не мир, меня одну. И потому решился я. Решился на отчаянное дело, за что обычно платят головою. Всем людям я бессмертие дарую, и ты однажды будешь среди них. Будь это обещанием человека, сказала бы, что он ума лишился. Коли изрекает Бог такое слово, не знаю, что подумать. Да, я Бог. Да, я Титан, и мощь моя безмерна. В земле незримой зародился пламень. Отдам я людям свет новорожденный, и тот, кого сияние коснется, бессмертие обретет. Мир озарится, и с неба я высвечу насквозь. И если цели не достичь заветны, то сам дотла сгорю, золою стану, и злую смерть приму с тобою вместе. Уйду в сырую землю навсегда. Но я боюсь. Я тоже боюсь. Мустай Карим, не бросай огонь, Прометей, слова Мойр. Ты говоришь с богинями судьбы, и это окончательное слово, быть может, поразмышлишь, Прометей. Нет. Взгляни на высь Кавказа, ты видишь гору Кав, о Прометей, и на скале прикованного бога все 30 тысяч лет продлятся муки. Смотри, какая кара ждет тебя. Давай, Гермес, свое умение покажи. Прометей – предатель. Он добровольно перешел на сторону богов и воевал против своих сородичей, титанов. Кто один раз предаст, тот всю жизнь будет предавать. Нельзя доверять тому, кто один раз тебя предал. Давай, Афродита, свое умение покажи. Он не считается с любовью. Он никого не любит.
А не любить никого – это быть равнодушным ко всему. Бойтесь равнодушия. С их безмолвного согласия рождаются предательство и убийство. Давай, Гера, свое умение покажи. Я жена седьмая я. Но быть хочу последней. Отныне брак священную печатью скреплен быть должен твердо и навечно. И пусть не ждут от Геры милосердия, пусть знают, что раскаялась блудница. Теперь карать жестоко будем блуд. Прометей пристает к харитам, предлагает им половую связь. Он развратник, ему нельзя верить. Давай, Гефест, свое умение покажи. Такие цепи сделай, чтобы 300 веков они не ведали износу. Стальные когти сделай, и стальной сработай клюв, чтоб безумца печень клевал орел. Исполни волю Зевса. Прометеон. Гефест. Воля Зевса такова. Прометей. Предатель. Развратник. Титан, который не смог умерить свою гордыню. Таким титанам нет места на Олимпе. Говоря о священном огне, то он вышел против воли Зевса, против законов всех богов, небес. Какое бы наказание мы ему не дали, этого будет мало. Какое бы наказание мы ему не дали, этого будет мало. Какое бы наказание мы ему не дали, этого будет мало. Какое омерзительное дело я совершил сегодня против воли. Сковал, и эти руки не отсохли. Казнил, глаза не вытекли от слез. Будь проклято ужасное умение. Все то, чему душа сопротивлялась. Себя стыжусь. Могучий Зевс велел, мол, не по злобе, а для высшей цели. Творит злодейство, но к чему оно? Зачем покорно руки сотворили все то, чему противилась душа? Прости меня, коль можешь. Остановись, Гефест. От слез твоих гляди, уже болото. Не забывай, что мне тут предстоит столетий 300 провести, и вреден мне влажный воздух. Смейся над слезами, но такова слезам твоим цена. Я каюсь, вижу, так всегда иные, по воле и порой и против воли, себя в злодействе низком запятнав, в предательстве увянувши по горло, раскаивались также перед всеми, себя стараясь выдать за святых. О, как полны их души сострадания, как искренне они умеют плакать потом. Так для начала будь мужчиной, выдумывая 40 оправданий, ты 40 раз прощения не проси. Я каюсь. Вижу, так всегда иные, по воле и порой и против воли, себя в злодействе низком запятнав, в предательстве увянувши по горло, раскаивались также перед всеми, себя стараясь выдать за святых. Будь же мужчиной, Гефест. Лишь только у того, кто сам на воле. Свободно слово, подлинно свободно, оно опасно.
Сын, мама, что с тобой приключилось? Что видишь? Отчего все эти беды обрушились жестоко на меня? О, дети, почему так непокорны, и чему же Зевсу досадили вы, дети? Вы бедные мои. Что хочешь, мама, ты говори, но бедными не надо нас называть. Нет, нет, дитя, прости. Я брежу, обезумела от горя. Не бедные, не жалкие вы, дети. Я на таких махнула бы рукой. Зачем ты здесь? Ведь знаешь, что не в силах мои мучения облегчить. Сурово терзаешь ты себя сама. За свой проступок попроси прощения, сын мой. Я умоляю, Зевс тебя простит. И если ты гордец, не буду гордой, сама к ногам владыки припаду. Одумайся, приди в себя, опомнись. На что это похоже, если станет гонимый у гонителя и жертву палача прощения просить? Когда же воцарится справедливость, когда же? Я глухая и слепая. Мой сын в цепях веками терпит пытку. В чем справедливость? Вызволить его? Покайся, сын, и выпроси прощения. Пути другого нет и не бывало. Давая волю дерзостной гордыне под грозную карающую длань, ты головы не подставляй безумной и покорись всевластному царю. Вы заодно все матери вселенной, зачем рождать вам сыновей отважных? Растите их, когда же сыновья мужают и к высокому стремятся, пытаетесь вы их увещевать, хотите их поставить на колени перед владыкой мстительно неправым, к чему зовете? Когда же можно было знать заранее, кто там в чреве у тебя лежит? А если б знали, что тогда, смиренных, безропотных рожали бы, трусливых? Ты больно обижаешь родную мать. Тебя ждет беда, сынок. Я это знаю. А мучения твои оправданы? Не могу сказать заранее. Ну а цель? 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 Человек. Открой глаза пошире. Кто человек? Открой глаза пошире. Кто человек? Там дикие уродцы, слепцы, грызут друг друга. Не жди хвалы, дождешься поношения. Страдалец Бог, неискрушимым будь. Идем. Коли отрекусь от цели, то эти же слепые существа, лишенные разума и веры, калеки и жестокие невежды, размножатся, как мухи. Шар земной, покрыв своей прожорливой оравой, зеленая и юная планета страной уродства станет, чтобы Зевс, в тоске неисцелимо безысходной, все растоптал однажды и спалил.
Мои глаза открыты, мама. Хочу глаза открыть я человеку. Пусть видят, сколько красоты и мощи есть в нем самом. О стыд! О стыд! И я, Фемида, своего же сына, пред злодеянием наглым и бессильным поставить попыталась на колени. Знать горем разум затуманен мой, как нестерпимо больно мне за сына. О, я бы сожалела, родившая равнодушных и бесчестных, скормивший грудью тех, кому отвага неведома и свойственно бездушие. О, как бы я сожалела! Я ухожу, будь терпелив. Все 30 тысяч лет продлятся муки. Смотри, какая кара ждет тебя. Да, 30 тысяч лет. Все 30 тысяч лет. Знай, Прометей, какую примешь кару. Мы вместе сон увидели зловещий. Нет, здесь не сон, самой судьбы явлений. Так помыслы опасные оставь, приди в себя. О нет, решение твердо, и 30 тысяч лет промчатся все же, но если, став бессмертной, ждать решишься, все вынесу. Агазия, иду. Дай благословение, Агазия. Дай благословение, Агазия. Агазия! Фатиха! Дай благословение, Агазия. Дай благословение, Агазия. Дай благословение, Агазия. Дай благословение.